Камин – это сердце дома, но мы долго не могли решить, чем же оформить стену за ним. Она была покрашена обычной краской, а в некоторых местах даже были сколы. Декоративная штукатурка должна решить эту проблему. Перед нанесением стену нужно подготовить и снять старое покрытие. Следующим этапом идет подготовка декоративной штукатурки от Silk Plaster. Необходимо добавить воды и тщательно перемешать, затем оставить под пленкой на 12 часов. За это время можно нанести грунтовку. Грунтовать нужно обязательно в 2 слоя. С декоративной штукатуркой очень приятно работать, она легко наносится и гипоаллергенна. И если вдруг штукатурка оказалась на полу, ее очень просто убрать. После высыхания штукатурка приобрела очень красивую текстуру. Декоративная штукатурка скрыла все несовершенства и неровности. На стене получился эффект переплетенных нитей с изысканным металлическим сиянием. А с нанесением покрытия справится даже тот, у кого нет опыта в ремонте.